вот так. Идем. А тут... Царевны Несмеяны. Да, вот. Они самые красивые спящие лошадки. Они постелили себе сено, солому, опилку и крепко спят. Нажрались. Да, моя красавица. Разбудила я царевну Несмеяну. Ой, разбудила. Господи, тут у нас... Ай, соломка упала. Боже, ребенок проснулся. Оно проснулось, оно еще глаза спят еще. Боже, Господи ж ты ж моє такі. Моя ты козявочка, Боже, любимый лизунчик такой. Нежный, ласковый ребенок.